Мкай Элбурт Мария, Кабул Радик, Хо Марина, Чунзата Альда Эльза, Кабулта Дима Дэвид, Эфсамар Кабулта Дживар Жанна, Хой Кабул Фатима, Вахсхиваттима. Гзардия Кусын Каненс Сазынар, Кутайты Тенгиз, Тадиузафорт, Энарастаджи Кайфазянвой, Зиан Бавардзаста Майрамбуны Фунта Самянвара, Зианджанта адрес Плита Харитунованг, Артыкагам Хадзар. Эфсамарта Шаварденидзе Амзур Думи Феликс Сабинунтима Амасевах Схиваттима, Гзардия Кусын Каненс Сазынар, Шаварденидзе Нугзар, Шаликойфорт Кайфазянвой, Зиан Бавардзаста Майрамбуна, Фунта Сам Январа, Зианджанта адрес Дминисакау. Дети Келеевы Валику, Валерий, Валя, сестры Нежна, Венера, внуки Хсар, Суслан, Георгий и Меда, внучки Рита, Виола, Мадина, Вика, зять Тедеев Сергей, невестки Джиуева Манана, Газаева Зарина, Джиуева Зарина, также правнуки глубоко скорбят и извещают о кончине дорогой, горячо любимой Битиевой Вари Ильиничны. Похороны состоятся в четверг, 14 января. Адрес семьи покойной, улица Харитона Плеева, 9. Коллектив Сканьвальского многопрофильного колледжа выражает глубокие соболезнования преподавателю Келеевой Валентине Веленовне по случаю утраты любимой матери Битиевой Вари Ильиничны. Учащиеся 6 класса школы номер 9 вместе с классным руководителем Ингой Иналовной и родителями выражают соболезнования одноклассницы Келеевой Лани по случаю кончины дорогой бабушки Битиевой Вари. Келеев Зуритко с семьей скорбит по поводу кончины Битиевой Вари и выражает искренние соболезнования ее родным и близким. Тедите Павлика Бинонта Ксения, Вадим, Алина, Ченс Эльза, Сияхс Юрай Маканцем Кэненс, Амамасалай Заганс, Келет Вале, Валя, Рита, Ахсарчика Мазарина, Сазнаргнана, Битите Вара, Иляйческой Фазяной Тахай. Тедите Сержик Емкай, Келет Рита и Маканцем Кэненс, Амамасалай Заганс, Келет Вале, Валя, Ахсар Мазарина, Сазнаргмат Аманана, Битите Вара, Иляйческой Фазяной Тахай. Табута Ахмат Канцем Кэне Амамасалай Зага Келет Рита Аматедете Сержикан Сазнаргнана Битите Келет Вара Иляйческой Фазяной Тахай. Габарата Мадина Ябинонтима Канцем Кэне Язнаргмадхо Битите Вара Кайфазяной Тахай Амамасалай Зага Зианджим Бинонтан. Джиота Зурабия Бинонтима Канцем Кэне Амамасалай Зага Сесиахс Тедете Суслан Амачелете Валян Сазнарг Битите Вара Кайфазяной Тахай. Супруга Валиева Нателла, дети Давид, Нана, сестра Нателла, зять Андрей, внуки Андрей, Витя, Алик, Давид, Шурин, Валиев Бидзина, с близкими родственниками, с глубоким прискорбием извещают о кончине дорогого Медоева Спартака Васильевича. Похороны состоятся в четверг, 14 января, адрес семьи покойного, улица Целинникова, 11. Автобус из села Мугут будет отъезжать в 12 часов. Медойте Китея Бинунтима Канцем Кэне Сазнарх, Медойте Спартак Кайфазяной Тахай, Амамасалай Зага Зианджим Бинунтан. Кокойте Аза Ама Бепите Фатима Сабинунтима Канцем Кэненс, Амамасалай Заганс, Медойте Натыла Амая Кабултан, Сазнархов Самар, Амамадоев Самар, Медойте Спартак Кайфазян Уайтахай. Габараты Борис Ябинунтима Канцем Кэне, Амамасалай Зага Медойте Натыла, Язнархов Самар, Медойте Спартак Кайфазян Уайтахай. Гаглоевы Арон, Таня, Андрей и Арина с семьями выражают глубокое соболезнование Медоевой Нателле по поводу кончины дорогого брата Спартака. Габараевы Лиана, Венера, Гена из Санкт-Петербурга скорбят по поводу смерти Медоева Спартака и выражают глубокие соболезнования родным и близким покойного. Бестаевы Лариса, Лёва, Мурат из города Тулы выражают глубокие соболезнования Медоевой Нателле и всем близким по поводу смерти их дорогого Медоева Спартака. Габараева Настя выражает глубокие соболезнования Медоевой Нателле по поводу кончины дорогого брата Медоева Спартака. Томаев Ацамас с семьей скорбит по поводу безвременной кончины Медоева Спартака и выражают глубокие соболезнования всем родным и близким покойного. Семья Габуловых Вадим, Индира, Вячеслав скорбят и выражают соболезнования супруге Нателле, детям Давиду и Нане, сестре Нателле и родным в связи со смертью дорогого Медоева Спартака Васильевича.
Уанита Федосия Кабултима Масалай Захуала Табидзина Аманатыла Сазынарх Медуйта Спартак Кайфазяной Тахай. Медоева Мадина с семьей скорбит и выражает соболезнования Нателе, Давиду, Нане и Нателе по поводу кончины их дорогого супруга, отца и брата Медоева Спартака. Медоева Аза с семьей скорбит и выражает глубокие соболезнования Медоевой Нателе по поводу кончины горячо любимого брата Медоева Спартака. Уалты Эвелина Якабулта Алейк Анжела Ченс Грета и Маканцим Кенненс Ама Масалай Заганс Уалты Натыла Ама Инавахсхиваттен Сазынарх Медуйта Спартак Кайфазян Уайтахай. Медуйта Рая Ябинунт и Маканцим Кенне Ама Масалай Зага Медуйта Натыла Ниязынаргов Самар Медуйта Спартак Уасилуфорт Кайфазян Уайтахай. Жители улицы Целинников, дома номер 12, скорбят и выражают соболезнования Медоевой Нателе по поводу кончины горячо любимого брата Медоева Спартака Васильевича. Габуты Сыргой Абинунт и Маканцим Кенне, Медуйта Спартак Уасилуфорт Кайфазян Уайтахай, Ама Масалай Заганс Зьянджим Бинунтан. Плита Галина Якабулта Андрей Ама Алики Маканцим Кенненс, Медуйта Спартак Уасилуфорт Кайфазян Уайтахай, Ама Масалай Заганс Зьянджим Бинунтан. Тедеев Славик и Бекуева Заира с детьми глубоко скорбят по поводу кончины Медоева Спартака и выражают искренние соболезнования его родным и близким. Руководство и весь личный состав ОМОН МВД Республики Южная Осетия скорбят и выражают соболезнования сотруднику Медоеву Давиду по поводу кончины дорогого отца Медоева Спартака. Медоева Аза с семьей скорбит и выражает соболезнования Нателе, Давиду и Нане по поводу кончины их дорогого супруга и отца Медоева Спартака. Кубията Олег, Марина, Наира, Агонда, Амадариджан, Сабинунт и Маканцим Каденцем Амасалай Заганс, Медуйта Нателе, Ниязынаргов Самар, Медуйта Спартак Кайфазян Уайтахай. Джагаев Мурат с супругой Албуровой Эвелиной, с дочерью и зятем скорбят и выражают соболезнования Нателе, Давиду и Нане по поводу кончины их дорогого Медоева Спартака. Тотоев Состик с супругой Албуровой Жанной и с дочерьми скорбят и выражают соболезнования Медоевой Нателе и родным и близким по поводу кончины дорогого брата Медоева Спартака. Кабултуат Мурат Ченс Джиота Мадина Берита Нана Кабулта Джабо Зарина в Самарсулику в Вахсхиаттима Кагзардия Кусенкененс Сазынар Кудухта Зоя Давидыча Скайфазиануэй Зиамба Вардеста Цепараме Цепарда Самянвара Зианджинта адрес Урсакбам Ахсазам Хазар Урсакбам Ахсазам Хазар Царчатаканцем Кененс Сазынар Сахак Кудухта Зоя Кайфазиануэй Тахай Ама Масалай Заханс Зианджим Бинунтан. Қолымбекті Славик әмі Ламара Сабинун Тимақынцым кәнінцім әмасалай зағынц, Қолымбекті Зауыр әмасана құтына зиян, сазынар қабул, Қолымбекті Роберт Царан қоғай кейфазиян ойтақай. Көкөті әмзария қабул тәдима әмі Диана имақынцым кәнінц, сазынар қсықақ, Қолымбекті Роберт Царан қоғай кейфазиян ойтақай, әмасалай зағынц зиян жымбинун тән. Коллектив медико-социального центра скорбит и выражает соболезнования сотруднику Казиеву Ахмату по поводу кончины дорогого брата Казиева Амирана Давидовича. Коллектив юго-осетинского предприятия хлебобулочных изделий скорбит по поводу смерти бывшего сотрудника Гучмазова Алексея Николаевича и выражает глубокие соболезнования его семье и близким.